Ведь это армия, армия. Армия, армия. Спи спокойно, родина моя. Родина моя. Стоят пацаны в бушлатах, ветер холодный глотает горлом сухим. Чё ты тянешь там прапор, хотя куда нам спешить, чё терять молодым? Комбат злая собака. Пена у рта, понедельник не лучший день для солдата, не лучший момент понедельник с утра. Ночная казарма, в которой родился и жизнь протопчу до конца. В строю не подшитый, не бритый, в задней шеренге прячу лица. Смирно. Рука у виска, очередной день сурка. Объявлен открытым, гражданочка так далека. Разгоняемся, чтобы не проснуться от скуки убитым. Ритм сердца с ударом сапог укрепляет мышц ног, физический труд. Что это за долг, о котором поют мама, что я делаю тут? В чем служба моя, быть рогатым скотом и лосем, ломиться в столовку? Можешь спороть мне живот, но оттуда фонтаном посыпет перловкой. Обычный солдат, всегда хочу жрать, спа, ищу где проебаться. И ста, что обещала ждать, верно быть и никогда не сдаваться. Научите меня воевать, не стоять в ожидании построений. Вместо этого там покопать, подмести, подгрести. Да на кухне вот день, бля. Родина мать, целую землю твою, толкая ее по утрам. Вечером достаю ее с-под ногтей, стреляя сиги, не успевши в чифан. Ночью у долбана в каликах у окна, глядя на небо, как звездочет. В очередь дембель стал на день короче. Пацаны спят, служба идет.